Тима у нас какой сегодня красавчик, да, Тима? Нет! Им сегодня разрешили в честь Дня Святого Патрика прийти в школу в зеленом. Посмотрите, у него даже носки зеленые. Тима, you look great. Ну, он не любит, когда его снимают, если он не хочет. Красавчик, а улыбается, все равно улыбается. Опсис! И все увидели твою незаправленную кровать. Ну что разорались? Давайте, все, летите. Ой, какой у нас сегодня холод, это просто ужасно. Ой, еще и в холодную воду полетели. Девочки, мне как водителю приходится уметь делать все. Приехала, вернее, утром садилась в машину, и похоже, что вот это колесо у меня приспущенное. Показывает там на приборе. Сейчас приехала на работу, буду подкачивать. Чувствовала машину прям, ну как бы тянет немножко. Еще ветер такой сильный сегодня, мороз. Приходится делать все самой. Муж на работе. Хотела с вами поделиться одним лайфхаком, как я экономлю мыло. Посмотрите, я уже в своей распаковке Мелалука показывала, но не все смотрят эти видео. Вот это мыло, оно идет с травами, лечебными травами, с мятой и также и с антибактериальным средством Солюгард, как бы дезинфекция рук. Но это мыло очень густое, посмотрите. Если им пользоваться, сейчас я сделаю поближе, посмотрите, мне нужно нажимать, чтобы оно туда выливалось. Если пользоваться таким мылом, ну это очень густое. Поэтому что я делаю? Я уже это делала отдельным видео, но хочу показать это в этом видео, чтобы вы могли посмотреть, как я экономлю и как я пользуюсь этим мылом в пенообразном состоянии. Так, я налила в бутылочку примерно вот столько. Но чтобы получалась пенка, должен быть вот такой дозатор. Именно вот такой, который преобразует обычное мыло в пенку. Так, держи. Теперь я открываю воду, наливаю сюда немного воды и взбалтываю, чтобы его перемешать с водой, знаете. Так, наливаю еще, но не до верха. Так, все, достаточно. Закрываем. Почему не до верха? Потому что, видите, вот эта толстая часть этого дозатора, сейчас и так вся моя пенка полезет через край. Видите? Ну, из-за того, что пена получилась. Так, закрываем. Думаю, что закрыла хорошо, хоть и одной рукой. Теперь надо сполоснуть. Какая вода ледяная идет, капец. Да, вроде бы перемешалась. Еще раз можно взболтать. Так, закроем. Вроде перемешалась хорошо. Теперь смотрите. Вместо того, чтобы вот пользоваться вот этим густым мылом, это будет огромный перерасход. У нас получается... Так, еще раз надо, потому что была пустая баночка. Вот такая пенка получается. Видите, даже я еще... О, все, хорошо, пошла уже, все. Вот такая получается пенка. Если нальете больше, чем... Ну, я налила примерно вот столько, а потом еще раз помою. Примерно столько я налила этого мыла. Если налить больше, то невозможно будет выдавить отсюда. Оно очень-очень густое. Поэтому нужно доливать совсем немножечко. Все остальное разбавляется водой. Все. Вот таким образом я экономлю свое мыло. Первое. А второе, ну, им гораздо удобнее пользоваться, чем густым. И тем более здесь, смотрите, какая крышечка. Видите? Вот это если выливать, если этим будет пользоваться ребенок, вы представляете, сколько он может налить себе на руки? У нас есть уже такой опыт. Таким образом вы можете разбавлять любое мыло, не обязательно с Мелалуки. Я просто показываю вам на примере Мелалуки, как разбавлять можно мыло. Вы можете брать любое мыло и таким образом разбавлять, особенно если у вас есть дети. Поверьте мне, у нас мыло просто такое впечатление, что они его выпивают. Поэтому я пришла к такому выводу, что нужно пользоваться мылом именно вот таким образом. Надеюсь, что мой совет вам поможет.
Ну что, девчули мои красотули, всех с прошедшим праздником 8 марта и, не знаю, наверное, не скажешь, что с наступающей Пасхой, потому что ну, до Пасхи еще далеко, но готовиться я уже начала. Каким образом? Я связала вот такую, вообще она называется тарелка для яиц. Видите? Раскладываются вот сюда такие яйца. Ну, можно разложить пластиковые, как для декора. Можно, ну, настоящие крашеные, не знаю, кому как нравится. А можно разложить настоящее, а потом крашеное, ну, скушать, да, и заменить его пластиковым, чтобы место не пустовало. В середину можно поставить или букет искусственных цветов. У меня вот искусственные тюльпаны. Можно поставить букет с настоящими цветами. Я хотела поставить вербы, но искусственные вербы я не нашла. А настоящие вербы стоят маленький пучочек такой. И то такие они, ну, не очень красивые. Почти $5. В общем, покупать я не стала. Видите, внутри вот получается вот такая как бы горловина. И можно поставить вазу с цветами. Вот если на пасхальный стол поставить такую декорацию, я думаю, будет очень красиво. Можно поставить вовнутрь Пасху, спечь и с красивой глазурью так украсить и вовнутрь тоже поставить. Или можно сделать вот так. Как вам такая идея? Можно поставить настоящий какой-то цветущий цветок. Да-да, это настоящий. Очень, очень настоящий. Настоящий не бывает. Настоящее. В общем, игра слов. Ну, даю вам идеи, а вы уже смотрите. Вязать очень легко. Кстати, я могу вам связать, если хотите. Ну так, намекаю просто. Ну, это чем я занималась в последние дни. Мне очень понравилась тоже эта идея вязания. Вяжется очень легко. Не знаю, просто получала удовольствие от этого. Вот такие, как сказать, таланты, да? Ну, не хочу говорить про себя так прям громко, открываются во мне. Такие привязанности, или как сказать. В общем, мне в последнее время это нравится. Нравится этим заниматься. Напишите, пожалуйста, с каким цветком вам больше нравится. С вазой и с таким большим букетом, или вот с такими настоящими букетами. Или с настоящим ли цветком. Как вам больше нравится? Мне нравится больше вот с таким цветком. Мне кажется, это прям как-то по-весеннему выглядит. Все-таки искусственные — это искусственные цветы, а настоящие — это все-таки настоящие цветы. Правда? Так, ребятушки, подружечки мои, не пугайтесь, что я вам показываю вот эту грязь. Это не грязь. Посмотрите, у меня уже выходят нарциссы. У нас сегодня такая теплынь, это вообще можно даже было ходить без куртки. Мы сейчас вот вечерком поужинали, вышли для того, чтобы посадить. Я купила сирень, и мы хотим ее посадить. Ну, это заодно покажу, как у нас уже все выходит. Уже все скоро цвести будет. Сейчас, если увидите, я покажу. Посмотрите, видите, уже даже набухают почки. Скоро появятся листочки. Эвелина, Тиме небо показывает. Чего же я вам-то не покажу? И вам тоже покажу небо. Посмотрите, какая красота. Красиво, правда? Загадка от Тимы. Догадайтесь, что это такое Тима построил. Я надеюсь, что вы догадаетесь. А теперь посмотрите на Тимины пальцы. Тима, show your fingers. Ну, посмотрите, видите, это от чего? Это он лего так играет, кубиками своими играет. Ищет лего, ищет детальки, которые ему нужны. И вот так он стирает свои пальцы, представляете? Рабочий человек. 24 детальки здесь. Это у него отняло некоторое время для того, чтобы все это сделать. Тима, did you watch видео? Он не по видео смотрел, а даже вот сам строил. Ну, загадка. Догадайтесь, что это такое. Дима, ты дом построил? Нет. Да, скажи да. А вот это что? Что это не дом, еще и со звездой во лбу? Это не я строил, это кто-то другой. Ну,
Скажи, что ты построил. Ты же там кое-что переделывал, там переоборудовал, правильно? Ну да. Но будем считать, что ты дом построил. Да. Ты сына родил? Сейчас опять скажет, ну не да. рожал. Вот это уже наговоры. Рожала я. По библейским событиям, то Авраам родил Исаака, да? Ну ладно, Такое вместе дело. договорились. Но теперь осталось дерево посадить. ну, дерево посадить тоже тут такое дело, что подсаживаем. Вот. Это дерево не сажал. Вот это купила я. О. Моя мечта сбылась. У нас будет сирень. Надеюсь, что она приживется. $5 стоит это малюсенькое деревце. Но мы решили, вернее, я решила посадить его здесь, чтобы оно радовало нас весной. Конечно, я решила, а вот твоими, это что такое? твоими руками посажу. Это я выдернула цветок прошлогодний. Не нужно. Нет, не нужно. Все, у нас субботник. У нас вот тут дети гуляют. Не суббота, но Хоть и не суббота, но у нас субботник. Тима все со своей игрой. Давай, Дима, чисть огород мой. Молодец. Тебе можно доверять. Ты же у нас этот, как его сказать, ландскейпер, косильщик. какой там В прошлом. Косильщик, настоящий косильщик. Диме лишь бы откосить. Ага. И не получается. И не получается. Не на той женился, чтоб косить. Не то, что некоторые на карантине сидят, косят полгода. Как уже год. Будь здорова, Евелина. Так, ну что? Ну все, давай, копай дырочку. Гуль, читай, открой личико. Покажи руки. Руки покажи. Во! О май гуднес. Какие у тебя руки нечистые. Ну что, Дима, все. Все. Какие теперь планы? Дом построил. Этот, как его звать-то, скажи. Сына родил. Детей теперь женить. Молодец, я другого ответа от тебя не ожидала. А Всё. что еще? Все миссии выполнены, все 3 миссии, которые Да. должны были быть выполнены. Руки мываю. Свое дело сделал, руки мываю. Смотри. Руки свои мываю. Все. А совесть твоя чистая? Или совесть тоже надо помыть? Совесть через руки. Ух ты, видишь? какое открытие! Смотри. Все. Почисти. Все. Все. Руки умыл. И что теперь дальше? Будем ждать урожай или как? Или как? Будем ждать цветения. Все, мы посадили сирень. Наконец-то сбылась моя мечта. Вот что не говорите, ребятушки, а хочется чего-то своего, со своей стороны. То, что росло у нас. Первый раз в этом году увидела, что продают сирень. Теперь у нас будет сирень. Сирень. А это мусор. Ну что, папа? Открытие сезона. Открытие сезона. Первая посадка. Теперь первые покатушки. Вот они наши спортсмены. Давайте. Погнали. Наших городских. Сейчас в темноту уедут. Ужас, летящий на крыльях ночи. Называется. Плохо видно. Темно, уже темно. Ну и первый костер. Погреемся. И на этой жаркой ноте мы будем заканчивать наше видео. Всем спасибо за просмотр. Увидимся с вами очень скоро. Всем пока. Белина, не успела я выключить. Она такая, апчу.